Здравствуйте, дорогие друзья! Все-таки болезнь человека не красит, но решила вам кое-что сказать. Может быть, кому-то именно в этот момент это надо. Смотрите, когда кашель продолжается, и вроде бы уже вступил насморк, там горло, а кашель есть, даже какая-то хрипота, то в этот момент нужно начинать применять жир. Жир, барсучий жир, жир гусиный, лой, так называемый, жир, козий жир. Может быть, даже с нутри хорошо кушайте мясо. Там тоже такой плотный жир, это очень хорошо, все для легких. И особенно, некоторые даже, народы там употребляют даже собачий жир. И я сегодня зашла на YouTube, думаю, посмотрю барсучий жир. У меня его нет, я его никогда не применяла. Вот, и нашла, видео такое, в котором наибольше всего просмотров и подписчиков, это всем известный Комаровский. Вот. И когда я только начала его слушать, я поняла, что это не в мою тему, думаю, буду читать комментарии. И действительно, люди все возмущаются, что вот Комаровский против этого жира, что таблетки пить там и так дальше. И рассказывают всевозможные разные истории, наводят примеры, рассказывают, вот он говорит, вот раньше люди там намазывались этим жиром, потом укутывались в какие-то там шкуры. Я дальше не дослушала, вы понимаете, о чем он рассказывал, хотите, послушайте. Вот. А женщина пишет, что да, надо хорошо это втирать, растирать. То есть растирать и намазывать — это совершенно разные вещи. И если вот так истолковать, то действительно, как это намазать жиром? А другое дело втереть. Вот сегодня мы буквально полчаса назад разговаривали с дочерью, и я ей говорю, с вашей своей, об этом жире, говорю, что вот раньше втирали. И она говорит, как это втирать, что оно туда в легкие или в бронхи залезет, или... в общем, спор у нас такой немножко вышел. Не то, что спор, а не разногласие. Вот. А что хочу еще сказать, что если вас интересует какой-то вопрос, задаете его в интернете, находите тот канал, где больше всего людей, где больше всего комментариев, и читайте комментарии. Я другой раз даже не смотрю рецепт и какой-нибудь, а читаю комментарии. И в комментариях люди напишут вам, все, это то же самое, что вот я сегодня целый день почти лежала, все-таки считаю, что нужно отлежаться. Вот. И у меня вот такие... Раньше в Кировограде выпускали вот такую, типа бабушка, были газеты бабушка, там что-то еще. У меня вот эти вот, у меня вот много очень этих. Сейчас уже такого нет. Сейчас уже вот не разрешают, чтобы вот так писали. Я купила такую бабушку, она потоньше, и все это просто как журнальчик какой. Там уже нет вот этих историй, там нет вот этих всех рецептов, с которыми делятся люди, понимаете? Вот. И вот даже говорят за этого Комаровского, почитайте сами, продажный. Продажный продался там фармацевтическим этим компаниям, вот. А что говорят, а что? Если он напишет, что барсучий жир помогает, значит что, тогда аптеки что? Хотя, понимаете, есть еще другая сторона. В аптеках продается, понимаете? Есть барсучий жир в аптеках, есть фирмы, которые там делают. Я вчера немножечко поинтересовалась, женщина рассказала мне там, позвонила подруга, что кто-то там вылечился керосином, очищенным авиационным керосином. И я даже нашла такой керосин у себя дома. У нас есть, он еще с 2001-2002 года стоит. Немножко такой осадок чуть-чуть появился там внизу, я себе слила и попробовала тут вчера еще вечером натереть себя тут. Капнула там, в нос капнула. Я же люблю проэкспериментировать, тем более мы когда-то его настаивали. Надо настаивать на ореховых вот этих, еще зеленых таких, когда орех только созревает, у нас была такая настойка. Но так как там очень много йода, а мне вроде бы как йода не нужно, вот так оно завалялось, и, по-моему, или кому-то отдали, в общем, нет у нас его. А этот керосин остался. Я зашла на этот керосин в Ютубе, а там, оказывается, там рассказывают о нем сколько хочешь. И в том же числе и
бронхолегочную систему и суставы, и все лечится. К чему я это все говорю? К чему я это все говорю, что не падайте духом, если вам что-то надо, ищите, оно есть. Есть обо всем все в открытом доступе. Просто каждый ищет свое. Кто-то ищет одно, кто-то ищет другое. Я когда еще 1,5 года у меня, например, сделано с топленого масла, сливочное топленое масло и прополис. Я еще в прошлом году сделала ну, такое вот масло. По всем как бы правилам, там с градусником совсем. Топила его, там процеживала и все такое. Ну, что я вам хочу сказать? Масло с прополисом, ну представляете, что это такое, да? Вот. Ну ничего такого вроде бы как хорошего нет, ну а что делать? Ну а что делать? Понимаете, надо все это пробовать и все применять на себе, то, к чему, может быть, мы не привыкли, может быть, какой-то все-таки дискомфорт. Я этим маслом тоже натирала себе грудную клетку, вот, оно упитывается, куда оно девается, я не знаю, если вы понимаете, куда она девается, потому что дочь Людмила говорит, что это невозможно, что оно помогало, когда ты его втираешь. Ну, у нас раньше так втирали лой, втирали, и я своим детям, когда они были маленькие, это все делала. Да, кто-то меня спросил я там забыла написать вот это индол. Короче говоря, даже не должна рекламировать, но так скажу, что это концентрат брокколи, считается очень полезным. Его нужно пропивать курсами. Это харьковская, не знаю, фирма. Здесь просто можно позвонить по телефону 057 751 1909, да? Нет, свет не очень. Да, 51. Угу. У меня во время болезни, этой же болезни, когда утром встала, так глазами повела. Я так немножко иногда, когда не забываю, делаю зарядку для глаз. В стороны 10 раз, вверх-вниз, вот так по диагонали. Потому что все-таки зрение надо смотреть, да. А то я проснулась, а у меня вот так мушки, так глаза повела, а так мушка туда-сюда, и не одна. Вот. Конечно, понятно, что когда человек заболевает, когда у него какая-то инфекция или, может быть, просто простуда, ну, не знаю, организм что-то хочет выбросить из себя, что-то хочет удалить из себя, то мы не можем лечить только отдельно там кашель, отдельно горло, отдельно ножку, как говорили у нас раньше на курсах по витаминам, говорили, да, вы будете пить там кальций, магний, или же будете пить какие-то там глюкозамин, например, да, это не значит, что он прям пойдет в ту степь, именно в то колено или в тот сустав, который болит. Нет, оно будет постепенно по всему организму накапливать, правильно в кровь оно всасывается, оно все вот это вот делает, и в конечном итоге организм весь полностью, или же он больной, или же он здоровый. Вот. То есть все постепенно. И поэтому также точно и зрение. Когда я вроде бы как чуть-чуть начала выздоравливать, то у меня и вот эти где-то мушки, как бы постучать по чем-нибудь, где-то куда-то делись. Вы понимаете? Вот. Ну, в общем, лечить надо себя полностью и лечить, оздоравливать полностью. И если вы хотите что-то, именно что интересует народные средства, а не просто лекарства какие-то, ну, иногда, конечно, надо и это делать. Вот, то, как говорят, Бог нам в помощь, потому что раньше у меня, вот смотрите, вот такая книга, там еще есть всякие, вот это вот народная медицины, тут всевозможные тоже рецепты, сколько тут всяких рецептов есть, сколько всего, и даже заговоры какие-то есть. Вот, то сейчас это YouTube и YouTube комментарии. Все, будьте здоровы, счастливы и всего вам самого хорошего. Если вам была интересна моя, так сказать, болтовня, информация, пишите. Если вам что-то интересно о чем-то поговорить, будем говорить. Не скучно вечерами. Поэтому, если буду выздоравливать, буду делиться с вами всевозможными своими мыслями и вообще действиями. Потому что мыслить и изучать это одно дело, а действовать это совершенно другое.
Так как все-таки кашель имеет свои последствия, именно то, что не отходит слизь, то есть этот кашель сухой, нужно, конечно, как-то его смягчить. И вот я сегодня купила в аптеке барсучий жир в капсулах. Я купила в капсулах, раздавила одну капсулу, как бы вскрыла ее, посмотреть, какое же количество и насколько он пахнет, чем он, какой запах в нем. Да, такой не очень приятный, поэтому в капсулах. Сколько надо принимать капсулы, нужно принимать 3 раза в день по 1-2 капсулы во время еды, взрослым детям по 1 капсуле. Ну и имеет, видите, барсучий жир в 1 капсуле 299, считайте 300 миллиграмм. Это очень, конечно, витамин Е, витамин А. Ну, попробую еще его. Хотя на рынке я видела это в больших таких банках, и был не желтый, а какой-то такой беловатый вроде бы и густой. Густой, как, знаете, как смалец. Вот. Ну, все надо пробовать, все надо испытывать на себе, потому что это все-таки длительный процесс. Я так вижу. А еще лечусь, конечно, молоком. Сегодня нас молочник порадовал тем, что принес нам молоко. И хотя молоко это тоже слизообразующее такое питание, продукт такой, который не рекомендуется все-таки его употреблять в таком виде. Но что ж делать, клин клином будем вышибать. Потому как горячее молоко, теплое, хорошо теплое, с медом. Если бы еще сюда соды, но я не люблю содой питьевой, было бы вообще хорошо. Но я так поняла, что это просто процесс, этому надо уделять внимание, об этом не нужно забывать, и надо постоянно еще применять и применять что-то для того, чтобы вот эта заложенность побыстрее ушла.